Меломан вітає шанувальників музики. Для тих, хто слухає легендарну британську групу Юра Хіп, 15 листопада запам'ятається надовго цього дня. В нашому місії першою сольною акустичною програмою виступив екс учасник групи Юра хіп автор безсмертних хітів цієї групи Кен Хенслі. напередодні концерту. Кен Хенслі був гостем програми Меломан. Why won't you free me? Come on and free me. Free me from your spell. Come on and free me. Why won't you free me? Come on and free me. Free me from your spell. Вітаю вас, мистер Хенсли Чернигови. Як настрій? О, oh, um... здравствуйте всем. Мне, у меня все хорошо. Мне здесь нравится. И я жду с нетерпением нашего концерта. У жовтні у вас відбулись гастролі турни по Європі з групою Live Fire. Нині ви на гастролях в Україні, а попереду ще багато концертів в Росії. Скажіть, будь ласка, як ви налаштовуєтесь на такі тривалі гастролі, і звідки у вас сили для цього? Well, um... В принципе, сама поездка – это сложно, путешествие – сложно, а концерты – это все, что мне нужно сделать, это до тура позаботиться о том, что все хорошо организовано. И убедиться в том, что я здоров. Это я делаю таким образом. Я кушаю, сплю и отдыхаю. Так как нужно. Мне нужно хорошо food, кушать. Это no no, no, нормальный образ жизни. Я заряжаюсь энергией от музыки. Когда я играю, я получаю очень много отдачи от музыки, от самого шоу. Мало кто из музыкантов вашего ранга выезжает в турне без группы. Чем вас э, самый приваблюет формат концерта «Творчий вечер»? Well, uh, I suppose to do, uh, Планирую uh, соло-концерты. Uh, я играю на инструментах. И в моем случае я композитор, я автор песен. Основа моего соло-концерта — это, собственно говоря, играть свои же произведения, и поэтому ничего другого мне не нужно. Когда играет большая группа песни, песни звучат грандиозно и воспринимаются иначе. Но также нужно учитывать тот факт, что когда я исполняю песни на своих соло-концертах, я их исполняю такими, какими они родились и такими, какими я их написал оригинально. Правда, что новый студийный альбом Трабл вы присвятили музыкантам группы Юра и Хип, Байрону, Тейну, Боксу и Карслейку. Вообще-то не, не посвящал эту, э, этот альбом им, но как бы он исполнял трибют. Просто хотела в этом альбоме сказать спасибо этим музыкантам, потому что благодаря им он стал также таким знаменитым, и он не уверен, что вообще-то тогда он имел возможность и вообще говорил спасибо когда-либо за это. Між виходом вашого на сьогодні останнього сольного альбому і першого сольного альбому минуло 40 років. Яким був ваш шлях як соло музиканта? А цикетсьмофоті закшли. В авже та боль більше 40 лет Я сольний музикант, но ну это в принципі не имеет значення, і у нього є пісня в Українішлітноба юкраїн соні совсем об Україні а о дівчат в Україні. and Russia, and Bulgaria, and Belarus, and Georgia. Well, I've now... Trouble is my 54th 50, uh, record. I made my first, made my first album uh, 1967. And um, because I write a lot, when um, I have the opportunity, I which I want to record. Видите ли, моя работа – делиться музыкой с моими друзьями, моими близкими, и записывать музыку – это то, что мне нужно делать, это моя работа. Мистер Хенсли, а что самое Вас надохнуло на створение христианских песен? Прежде всего, главное вдохновление – это Бог. Я считаю, что не я их создаю, а, собственно говоря, он он создает, а я просто посредством меня, я их записываю. И очень много песен, которые я записываю, они об моих мыслях и моем восприятии. Как громадянин света, что вас тревожит в современном обществе? Это правда, я гражданин мира, и я очень переживаю, сопереживаю и интересуюсь теми вещами, которые происходят в мире, культуре, религии, обществе и так далее. Самая основная проблема – это то, что так люди и не поняли, что убивать друг друга – это не выход. А Я вижу все эти страшные вещи, которые происходят, и это действительно огорчает, все это насилие, это очень ужасно. Написанием своих некоторых песен я надеюсь, что они будут инструментом как бы, миротворства и чего-то добра, для того, чтобы регулировать даже частично такие вот социальные проблемы. Чи збираєтесь ви видати збірку своїх віршів? І чи збереглись вірші, написані вами ще в дитинстві? І про що ви тоді мріяли, коли були дитиною? Hmm. Well, day, да, да, я думаю, что в ближайшее время когда-нибудь я издам собрание своих, э, произ... своих стихов. И да, конечно, у меня сохранились свои книжки с моими стихами с детства. И, конечно же, все мои песни начинались со стихов, потому что изначально я всегда пишу слова. Когда мне было 7-8 лет, я мечтал о том, чтобы быть футболистом. Этой мечтой я поделился со своим отцом. Когда мне было 11, я увидел по телевизору Элвиса Пресли, и тогда моя мечта немножко изменилась. И тогда я больше начал фокусироваться на музыке, и к возрасту 13-14 лет я все-таки склонил свой выбор к музыке. А почему взагали уникальность вашей игры на гитаре и фортепиано? Это абсолютно уникально, и никто в мире не играет так, как я. И дело в том, что изначально я не умел играть, и никто меня не учил. Игре и я сам сам по себе вот без каких-либо правил научился такой игре. И собственно говоря, я не играю так, как играют ну, обычные музыканты, так как положено играть. Я выучил определенные, скажем так, аккорды, и потом это все превратилось в определенное приключение, опыт и, и каждый раз со мной это приключается. У меня есть большое преимущество, потому что я исполняю те песни, которые я написал. Вот. И если я в чем-то ошибся, я просто-напросто пишу другую вещь и играю другую If вещь. And I can do that. <звучит> а что вы попросили музыкантам почет Музыка это замечательная вещь, это лучшая терапия для твоей для души и вообще это потрясающая вещь. И основной мой совет всегда заключается в том, что ты должен любить играть. И тогда ты не будешь разочарован. Я начал играть, потому что мне нравилось. Потом у меня был период невероятного успеха. Я стал просто частью всего этого. Потом я стал слишком взрослым, наверное, для этого всего. И я выбрал свой путь. Я всегда говорю, если ты играешь, потому что ты этим наслаждаешься, ты, ты, ты всегда будешь хорошо, хорош в этом деле. Ты всегда будешь этим наслаждаться. Я знаю, что у Чернигове вам запропонували співпрацю с художником и скульптором Геннадием Ершовым. Это вас удивило, или уже надходили раньше пропозиции щодо створення вашей скульптуры? Да, это действительно было для меня неожиданностью. Такое предложение поступило ко мне в первый раз. Вообще-то, да, у меня было много моментов сотрудничества с знаменитыми фотографами, художниками, но никогда мне никто не предлагал создать скульптуру. So Да, і мені дуже цікаво, що він вообще хоче сделать, і я очень жду. У юності ви гарно грали в футбол. Чи захоплюєтесь зараз цим видом спорту і коли в останній ви ганяли м'яча? А Последний раз, когда я играл в футбол, это где-то было в 78-79 году, я играл в благотворительном матче для детей, который создал Элтон Джон. Это благотворительность для детей. <гану> so, so I I'm now I'm a big fan so matches, big tour, of sports. И сейчас я собственно большой фанат спорта, футбола, Формулы 1, но постольку поскольку у меня нет много времени, чтобы играть, я наслаждаюсь этим, смотря матчи по телевизору. І коли ви повернетеся з цього великого турне, чим будете займатися у себе вдома в Іспанії? Well, I will go home Собираюсь вернуться домой э, как раз к Рождеству. Я проведу эти праздники Рождество и Новый год с семьей дома со своей фермой. Вот потом я планирую концерт, очень особенный концерт в Германии будет день рождения у моего друга, а потом я собираюсь поехать в тур со своей группой в Англию. Which is very exciting for me. Дякую, містере Хенслі, за те, що ви знайшли час, щоб приїхати до нас і взяти участь у зйомках програми Маломан. Хочу побажати вам усього найкращого, творчих успіхів, сімейного благополуччя і гарного різдва. unusual. The way that I'm feeling, becoming usual, I guess you could say.